우리가 이제 그 신앙생활을 하거나 또 우리가 이제 신앙인으로 살아갈 때 꼭 가져야 할 눈이 있습니다. И когда мы ведем верующую жизнь, нам необходимо иметь такие глаза. 저는 특히 우리 렘넌트들이 이 눈을 꼭 가져야 된다고 봐요. Особенно я считаю, что наши ремнанты должны иметь эти глаза. 뭐냐면 전체를 보는 눈입니다. Какие глаза? Глаза, которые видят все. 이게 잘 안 보일 수가 있어요. Нам может казаться, что мы не очень можем хорошо видеть. 근데 이거는 이제 자꾸 옆에서 말해줘야 되겠죠. И нужно без конца рядом сидеть и говорить ему. 자, 그 전체를 본다는 게 뭘까요? А что такое увидеть все 그럼 общее? 반대로 부분만 본다는 건 뭘까요? А если наоборот сказать, а что такое видеть некоторую часть? 부분만 본다는 것은 내 입장, 내 어려운 점만 보는 거예요. Видеть некоторую часть — это то, что я вижу только, смотрю только со своей стороны. 그러니까 내 형편만 보는 거죠. И смотрю только на свое положение. 이제 우리 뭐 가정만 본다든가 이런 거죠. Или также можем сказать, смотрим только на свою семью. 그 성경에 보면 그 한나라는 여자가 나와요. В Библии говорится о женщине по имени 그 Анна. 한나가 처음에는 부분만 봤어요. Анна, она вначале видела только некоторую часть. 그러니까 내가 아들이 없다. 이것밖에는 보는 게 없었단 말이에요. Она только видела то, что у нее нету сына. 그러니까 늘 자기 이제 그 어려운 상황, 내 곤란한 입장만 자꾸 생각하는 거예요. И каждый раз она думала о том, как ей тяжело просто. 근데 이거는 사람들이 이제 본능적으로 보는 거죠. Но все люди такие. 근데 어느 날 이 여자의 눈이 바뀌었어요. В один день она поменяла свое зрение. 그 이스라엘 전체를 보는 눈이 바뀌었어요. Она начала видеть Израиль. 아, 이스라엘이 심각한 영적 문제, 심각한 문제에 와 있구나. 이걸 본 거죠. Она увидела то, что сейчас в Израиль находится в больших проблемах. 영적 지도자가 없구나. 이걸 본 거예요. И она увидела то, что нету духовного руководителя. 이런 상황에서 내 자녀 얘기만 하고 내 자녀 걱정만 해서 될 게 아니구나. 이렇게 생각한 거죠. И она поняла то, что сейчас не время переживать только о своем ребенке. 그때 잡은 것이 이제 나실인 언약을 잡은 거 아닙니까? И тогда она хватила за этот завет сына. 그러니까 이게요. 이렇게 눈이 바뀌었다는 거는 굉장히 놀라운 거예요. И это очень удивительно, то, что у нее изменились глаза. 자, 성경에 나와 있는 인물들 중에는 부분밖에 보지 못한 사람이 있고 전체를 본 사람이 있고 그렇거든요. И в Библии есть некоторые виды людей, которые видели только некоторые стороны, а те, которые видели все общее. 사울이라는 사람은 왕인데 그는 부분만 봐요. Саул, он был царем, но он видел только малую часть. 아, 내 왕권을 어떻게 유지할까? Он только думал о том, как только сидеть на троне. 아, 이 왕권을 누구에게 넘겨줄까? И кому я должен передать свой трон. 근데 반대로 목동이었던 다윗은 이스라엘 전체에 필요한 게 뭐지? 이걸 생각한 거예요. Но с обратной стороны, Давид, который был пастухом, думал, что же нужно израильскому народу. 그러니까 이제 성전에 대한 생각을 하게 된 거죠. И после этого он начал думать о строительстве храма. 자, 이렇게 우리 렘넌트들이 눈이 바뀌는 이게 필요합니다. И поэтому необходимо, чтобы у наших ремнантов тоже глаза поменялись. 그래서 시대 문제를 볼 수 있어야 된다. И необходимо видеть проблему этой эпохи. 참 이거는 자꾸 얘기해 줘야 돼요. И нужно каждый раз говорить это. 정말 우리는 어느 시대 살고 있는지. Говорить, в какой же сейчас мы живем в эпохе. 유 목사님은 좀 시대를 이렇게 좀 영적인 관점에서 자꾸 얘기를 해요. Пастырю каждый раз нам говорит об этой эпохе, именно имея духовное. 3단체가 세상을 장악했다. То, что три деноминации сейчас управляют миром. 이것도 완전 이건 또 다른 차원에서 얘기하는 거잖아요. И это тоже разговор уже о большой части. 무슨 뭐 예를 들면 지금은 IT 시대다. 지금은 무슨 뭐 최첨단 이렇게 설명할 수도 있는데 이건 뭐 당연히 우리들이 조금만 알면 알지만 3단체가 장악했어 하는 건 또 다른 차원의 시대예요. 시야예요. Да, мы можем говорить, что сейчас технологии высокие, но то, что три деноминации захватили эту эпоху, это тоже другое зрение. 특히 제가 보기엔요. 경제 분야에 공부해야 되고 정치 분야를 공부해야 되고 예술, 문화 분야를 공부하는 사람은 이 눈 안 열리면 절대 안 돼요. В особенности нельзя, чтобы человек, который учится в этой сфере, чтобы он не имел эти глаза, нельзя так. 사실 어떤 면에서 모든 학문도 이 3단체의 영향력이 어마어마하게 들어가 В 있어요. какой-то степени во всех учениях входит влияние три деноминации. 뭐 음악은 뭐 말할 것도 없잖아요. А музыка тоже так. 그림도 마찬가지고 Что картины, 뭐 뮤지컬이니 뭐 이런 것 오페라 이런 거 어마어마하게 영향을 다 주고 있잖아요. и что опера, что представление, все они дают эти влияния. 그러니까 이게 시대 보는 눈이 꼭 필요한 겁니다. И необходимо обязательно, чтобы у нас были такие глаза, которые видят эпоху. 자, 이거 렘넌트 때 이걸 볼 수 있으면요. 이건 지금 공부를 지금 하나 잘하냐 못하냐고
완전 다른 차원이에요. Если ремнанты наши будут это видеть, это не обозначает, что они учатся хорошо или плохо, это важно. 꼭 이게 우리 렘넌트들 눈이 열리기를 바랍니다. И я желаю, чтобы у наших ремнантов открылись глаза. 그리고 우리 성도님들이 또 부모님들이 이거를 자꾸 설명해 줘야 돼요. Наши верующие родители, вы должны постоянно говорить им об этом. 근데 여러분이 설명 안 해주면 어디서 듣겠어요, 이걸? Если вы не расскажете это им, кто им будет говорить? 친구들 만나서 이 얘기를 하겠어요. 학교 선생님이 이걸 얘기해 주겠어요. Им это будут друзья, будут с ними говорить, или учителя в школе. 맨 부분만 얘기한다고요. 너 열심히 해서 돈 벌어라. 막 이 부분만 얘기한단 말이에요. А вы говорите постоянно, что зарабатывай хорошо. 근데 부분은요. 그 바리새인들이 부분만 봤잖아요. 바리새인들이 앞으로 이스라엘 망하는 거 전혀 관심 없었다니까. 그러니까 이스라엘 망해갈 때 자기들도 같이 망해가는 걸 몰랐던 거예요. 그냥 같이 휩쓸려가 버린 거예요. 시대를 못 봤으니까. И даже фарисеи видели только малую часть, и в конце концов они вместе разрушились. 그러니까 이게 전체를 보는 게 굉장히 중요합니다. И поэтому очень важно видеть всеобщее. 그 중에 또 하나 우리가 전체 중에 두 번째 봐야 될 게 뭐냐면 말씀의 흐름을 볼 수 있어요. И во-вторых, мы должны уметь видеть течение слова. 자, 여러분 말씀이 어떻게 흘러가고 있는가? Как сейчас течет Божье Слово? 여러분 잘 봐야 돼요. Вы должны хорошо видеть. 사실은 오늘날이요. 교회 회복 시대입니다. И по правде сейчас именно время, чтобы церквя восстановились. 아니 잘 보세요. 교회가요. 교회 역할을 못 하고 있는 거예요. И сейчас посмотрите на церкви, они сейчас не ведут свою роль. 그 유목사님 전도자 얘기 중에 이런 거 있잖아요. 세 가지 뜰이 없어서 모든 교회가 다 망했다 И 이래. пастор Игуансу сказал в исповеди благовестника то, что в церквях сейчас нету той рамки, которая должно быть. 다민족이라고 하는 세계복음할 수 있는 그런 문이 교회에 없었다는 거예요. И сейчас нет в церкви той рамки, чтобы иностранцы могли приходить. 그 다음에 영적 문제를 치유할 수 있는 그런 시스템이 없었다는 거예요. И нету такого системы, чтобы исцелять болеющих 후대를 людей. 키울 수 있는 그러한 시스템이 교회가 없었다는 거예요. И также нету в церкви той системы, которая будет взращивать 그러니까 지금 потомков. 유럽계 다 문 닫고 망했다는 거예요. И поэтому сейчас все церкви в Европе, они 그럼 우리가 закрылись. 지금 교회 할 때 단순히 건물 이게 아니고요. 이 세 가지 뜰을 회복시키는 교회 건축은 이건 시대적인 문제구나. И мы не просто говорим о каком-то здании церкви, мы говорим о той церкви, где будут эти 3 двора. 이게 말씀의 흐름 아닙니까? И это и есть течение слова. 제가 이번에 저기 그 신창 지역 갔다 오고 이렇게 무슨 깜짝 놀란 거예요. На этот раз я побывала в регионе Синьчжан и очень удивился. 이제 우리나라가요 완전 다민족 국가가 된 거예요. 이제 В нашей стране теперь очень много иностранцев. 옛날 여러분 초등학교 다니고 우리 때 그때 이야기를 지금 하면 이미 시대가 안 맞는 거예요. Давным-давно, когда мы ходили в школу, если мы будем говорить те рассказы, мы сейчас не подходим к этой эпохе. 그때 무슨 얘기했어요 우리가? И что мы тогда говорили? 백의 민족, 단일 민족 이런 얘기만 했단 Мы 말이에요. говорили одна страна, один народ. 그 얘기 지금 하면 안 돼요 지금은. И сейчас нельзя уже об этом говорить. 우리나라는요 군대도 이제 우리나라 한국 사람으로만 안 돼요 군대도 이제. И теперь нельзя, чтобы в армию шли только корейцы. 남서울대 가 보니까요 중국 분들 안 오면 학교 운영이 안 된대요. И 이제. даже в университете в Намсоуль, там только иностранные 이제 студенты. 대학교 줘놓고도 운영도 못 해요 이제 다민족 없으면. А без этих иностранных студентов, получается, универ должен закрыть свои двери теперь. 이제 농촌 시골 일하는 거예요. 다민족 없으면 농촌 일 안 돌아갑니다. И в одном регионе, в одной деревне тоже, если не эти иностранцы, то они не могут работать. 이제 다민족 시대가 완전히 이제 온 거예요. И у нас уже, получается, эта эпоха пришла. 함께 가야 할 시대가 온 거예요. Пришла та эпоха, в которой мы должны идти вместе. 그분들과 우리가 다른 게 아니고 우리는 하나예요, 하나 이제. Мы не отличаемся, и они не отличаются. Мы одни, и мы должны идти вместе. 그러면서 복음 안에서 어떻게 세계를 살릴 것인가 함께 가야 합니다. И мы должны идти вместе, думая о том, что внутри Евангелия, как мы будем спасать. 그 다민족 시대에 안 하면 안 되는 거예요. И нельзя, если мы не будем находиться в этой эпохе. 우리 교회도 벌써 이제 이 다민족 시대 때문에 준비하는 게 이런 통역이라든가 이런 하는 거죠. И поэтому, подготавливаясь к этой эпохе, мы сейчас в церкви, у нас служителя есть. 이제 앞으로 다양한 언어분들이 올 거라고 봐요. И я думаю, что впредь еще много людей сюда, к нам иностранцев 이번에 придут. 가서 필리핀 분 만났거든요. На этот раз я повстречал одного мужчину, который из 이름이 Филиппинов. 리차드라고요. И его зовут Ричард. 아유 이름이 너무 익숙한 거예요. 리차드. 알고 보니까 리처드 기어 이렇게 들어봤던 이름이. И я послушала его имя, очень знакомое имя, оказывается, так звали императора когда-то. 근데 이분이 한국에 온 지 6년 됐어요. И этот мужчина, он уже 6 лет живет в Корее. 한국말 못해요. Но он не знает корейского. 왜냐 늘 자기
그분들하고 만나니까. Почему? Потому что всегда находятся в своем обществе. 러시아 분도 여기 와서 사는데 5, 6년 살았는데 한국말 못해요. Даже русскоязычные живут тут больше 5 лет, но не знают корейского. 러시아 분들하고만 얘기하고 사니까. Потому что они живут только в своем обществе. 저희 그 올해 그 먼 친척 되는 분이 미국 가서 오래 사셨거든요. И есть мой один родственник, он долго проживал в Америке. 영어 못해요. Но он не знает английского. 한국말 만나요. Говорит только на корейском. 왜 매일 한국 사람만 만나니까. Почему? Потому что он всегда там находится вместе с корейцами. 그런데 그는 그는 미국에 사셔요. Но он живет в Америке. 자, 그런 거 보니까 잘 보세요. 우리가 이미 다양한 언어를 사용하는 것이 당연한 거가 되는 거예요, 이제. И это уже нормальное явление, то, что мы сейчас говорим на разных языках. 그분들한테 한국어 하세요. 이거 이제 그거는 시대도 아니에요. И мы сейчас не говорим, что вы должны говорить на корейском. 미국에서요, 영어 안 하고 스페인만 해도요, 다 저기 취직도 하고 다 한대요. И в Америке не обязательно говорить на английском, можно и без него устроиться на 영어 работу. 안 해도 되는 시대예요. Сейчас эпоха, что можно и не говорить на нем. 그만큼 다민족 시대가 전 세계적으로 이제 당연하게 되는 거예요. И это говорит о том, что сейчас по всему миру это эпоха. 이때 우리가 말씀의 흐름이 뭐예요? 이 다민족 시대라고 하는 것을 염두에 둬야 돼요. И именно сейчас мы должны ухватиться за эту эпоху. 그걸 모른다? 그거에 관심 없다? 그러면 교회는 이제 문 닫는 거예요. Если мы не знаем это, нет интереса, то церковь должен закрыться. 한국 교회들이 이거 지금 눈 못 뜨고 있다면 이제 얼마 있으면요 교회 유럽 교회처럼 되는 거예요 이제. Если корейские церкви сейчас не осознают это, они как церкви из Европы должны закрыться. 이 흐름은 굉장히 지금 빨리 가고 있는 거예요. И это течение сейчас идет очень большой скоростью. 10년이면 강산이 변한다고 했는데 아닙니다. 이거 몇 년만 지나면 완전히 막 바뀌는 거예요. Не только через 10 лет все поменяется, а уже через пару лет все поменяется. 여기에 우리가 빨리 눈을 떠야 돼요. И именно здесь мы должны открыть свои глаза. 그래서 우리는 앞으로 정말 영적 문제 시달리는 사람 너무 많거든요. 여기에 치유하는 시스템 교회 안에 갖춰져야 돼요. И очень много людей, которые сейчас духовно заболевают, и именно в церкви мы должны поставить систему, чтобы исцелить их. 저 우리 랩런트들 지금 뭐 심리학 관련된 공부하고 그러는데 이거요 단순히 그냥 내 심리학이 좋아서 이게 아니고 세계복음화의 언약을 놓고 하나님 이 길로 가겠구나 이렇게 빨리 언약 잡아야 돼요. И наши ремнанты есть в церкви, которые учатся в сфере психологии. Вы должны ухватиться, чтобы Бог меня отправил в эту сферу, чтобы я исцелял. 진짜 치유는 복음입니다. Настоящее исцеление – это 다른 Евангелие. 거는 사람들을 만나고 접촉하고 하는 하나의 문인 것이지 진짜 인간의 영혼 근본 치유하는 거는 복음밖에 없거든요. Настоящее внутреннее исцеление нету, кроме Евангелия. 근데 불신자들은 껍데기 보고 오니까 우리가 라이센스 좀 있어야죠. Да, к нам будут приходить неверующие лечиться. Да, у нас должна быть лицензия, диплом. 내가 완전 복음이라 할지라도 내가 심리학 분야에 아무런 그런 라이센스가 없어 보세요. 아무도 안 와요. Даже если я имею абсолютно Евангелие, но у меня нет диплома касаемо психологии, то никто ко мне не будет приходить. 그러니까 딱 박사 이렇게 딱 붙여놓으면 달라요. А если вы вот получите магистратуру, то у вас уже другой уровень. 우리 랩런트도 공부하는 거 조금 힘들지 모르지만 학위를 최고 따세요. Да, вам, наши ремнанты, сейчас тяжело учиться в этой сфере, но я желаю, чтобы вы немножко постарались. 그렇게 붙여놓은 거 안 붙여놓은 거 차이가 엄청납니다. Очень большая разница, получите вы диплом или нет. 그래서 치유 사역 들어가자는 거예요. И после этого вы вместе говорите, давайте войдем в служение исцеления. 특히 엘리트들 자기 영적 문제 다 숨기고 있어요. В особенности элитные люди, они все скрывают свои духовные проблемы. 영향력을 미치고 있는 아주 중요한 그 상류 하이 클래스에 있는 사람들이 영적 문제 다 숨기고 있어요. И очень влиятельные люди, они все скрывают свои духовные проблемы. 여러분 뭐 최고의 권력을 가진 대통령이라는 이런 사람들이 다 무속인들하고 굉장히 긴밀한 관계를 하고 있다니까요. И что президенты, которые имеют наивысшую власть в этом мире, они сейчас получают помощь от шаманов. 왜 그럴까요? Почему так? 자기들이 영적 문제 있는 거예요. Потому что у них есть духовная 그걸 проблема. 말을 안 하고 있을 뿐이지. И они просто не говорят об этом. 그거 답 줘야 됩니다. И нужно дать им ответ. 그리고 우리 후대 살려야 돼요. И нужно оживотворять поколение. 후대들 정말 여러분이 신경 많이 써야 돼요. Вы должны очень хорошо позаботиться о поколении. 지금 후대들이 막 공부냐 아니냐 공부 잘하냐 이것만 가지고 지금 말하는 게 아니에요. И не важно сейчас, учатся ли они хорошо или нет. 정말 후대들이 전문성 가지고 세계복음화 할 수 있는 그 눈을 뜨고 갈 수 있도록 자꾸 우리 안내해 줘야 돼요. Нужно помочь и вести по правильной дороге, чтобы наши поколения встали на правильный путь. 그 전문성이라고 하는 건요 꼭 공부를만 가지고 하는 건 А 아니잖아요. именно профессиональность, это не говорится только о том, что нужно учиться. 기능도 다양한 게 있을 수 있습니다. И у него могут быть разные сферы. 그러니까 여러분 이걸 전부 다 정확히 잘 알려줘야 돼요. И вы должны хорошо подсказать. 이걸 전체를 본다 이걸 전체를 보는 눈이 있어야 된다. Смотря на это, мы говорим глаза, которые видят все. 그 눈이 있어야 하나님이
적재적소에서 귀하게 쓰게 되는 겁니다. Имея эти глаза, то Бог будет вас даже в самом малом использовать. 요즘은 뭐 요리 잘하는 것만 해도요 굉장한 재능입니다. И если сейчас вы хорошо умеете готовить, это тоже талант. 우리 어릴 때는 남자가 부엌 들어가면 고추 떨어진다고 막 그랬어요. Когда я был маленький, говорили, что нельзя, чтобы мужчина заходил на 그때는 кухню. 요리는 항상 여자가 하는 줄만 알았단 말이에요. Тогда думали, что только женщина должна готовить. 시대가 아니에요 지금. Но сейчас эпоха другая. 백종원 씨 보세요. 그냥 뭐 요리 하잖아요. Посмотрите на нашего в Корее известного шеф-повара Пек, он 그 очень хорошо 사람은 뭐 готовит. 공부해가지고 무슨 뭐 판검사 된 겁니까? 아니면 요리만 하는 거 요리만. Вы думаете, он специально где-то учился, просто он хорошо готовит. 그러니까 우리가 어떤 하나를 정말 전문화 시켜가지고 세계보고만 쪽에 전체를 보면서 방향을 틀어야 된다. И имея нашу эту сферу профессиональность, мы должны идти по этому пути. 참 이거를 우리 랩런트들이 빨리 깨달아야 되는데 참 이게 너무 더디 가는 거예요. Наши ремнанты должны были это уже давно осознать, но вы сейчас постепенно идете. 자, 그래서 우리가 우리의 현장을 잘 보셔야 됩니다. И поэтому нам необходимо увидеть наше местодействие. 교회가 우리의 현장이에요. Церковь — это и есть местодействие. 교회가 교회답지 교회가 교회의 역할을 못한다. 가장 심각한 현장이 무너지는 거예요. Если церковь не может вести свою важную роль, то она разрушится. 교회가 무너지면요 희망 없습니다. 사회 전체가 다 무너지는 거예요. А если церковь разрушится, то нету никакой надежды у этого социума. 유럽은 교회가 무너지는 다음에 무너진 그 자리에 모슬렘이 다 들어간 거예요. И с того момента, когда в Европе закрылись церкви, с того момента мусульмане начали захватывать это 교회 место. 무너지면 거기에 흑암이 다 파고 들어갑니다. И когда церкви разрушаются, на это место приходят силы тьмы. 그래서 우리 중직자분도 그렇고 랩런트도 그렇고요. 이 교회가 너무 소중하다는 거에 대해서 늘 생각해야 돼요. И вы, ремнанты и лидеры простых верующих, вы всегда должны понимать, что церковь — это очень ценное 우리가 место. 생을 걸고 지켜야 될 것이 교회 지켜야 됩니다. Именно церковь мы должны поставить свою жизнь окон и смерть, но мы должны охранять. 교회 무너지면 미래가 없어요. А если церковь разрушится, то нету будущего. 한국에 지금 이렇게 자유로운 이런 환경들이 교회 무너지면요. 금방 어둠이 확 덮여버립니다. А если церковь в Корее разрушится, насколько бы Корея сейчас хорошо не шла впереди, она тоже разрушится. 왜 우리나라가 새벽에 돌아다녀도 큰 문제 없는 줄 아세요? Знаете ли, почему даже ночь, безопасно ночь в Корее ходить? 옛날부터요 새벽종 몰리고 새벽 기도했어요 다들. Потому что с давних времен все люди ходили на утреннюю молитву. 애당초 새벽에 이렇게 새벽에 마음껏 다니는 나라가 없었다니까요. И в то время еще не было такой страны, чтобы могли 교회 ходить. 때문에 새벽에 마음껏 다녀도 되는 거예요. Из-за церкви вы в Корее даже ночью поздно можете ходить одни. 교회 사라지면 이제 새벽은 어둠이 되는 거예요. А если церкви исчезнут, то и ночь станет очень темной. 우리가 빨리 눈 팍 떠야 됩니다. И вы должны быстро открыть свои глаза. 그리고 우리의 산업 빨리 이곳의 현장이에요. И наш бизнес вы должны открыть 우리가 глаза. 산업 현장에서 그냥 난 돈만 번다 그러면 이건 정말 중요한 많이 놓치는 거예요. На нашей работе, если мы будем говорить, что я должен только зарабатывать, вы упускаете важное. 우리가 가장 많은 시간을 보내는 것이 어디입니까? Где мы больше всего проводим времени? 우리의 일터 아닙니까? Это наше место работы. 우리가 하루 종일 보내는 일터에서 우리가 도대체 뭘 합니까? И на нашем месте в работе, каждый день находясь, что мы там делаем? 거기서 복음 전해야 되잖아요. Вы должны там 그 проповедовать. 현장 놓고 기도하고 거기서 하나님 나라 이루어야 되잖아요. Вы должны молиться за это местодействие, чтобы там произошло Божие Царство. 우리 한 사람 한 사람이 있는 그 일터가 너무너무 소중한 곳이란 말이에요. И очень важное местодействие на ваша работа, где вы находитесь. 거기 가가지고 그냥 힘 하나도 없이 그냥 어떤 뭐 일의 노예처럼 그냥 전전긍긍하면 그 현장의 어둠은 누가 몰아냅니까? Если вы будете на этом месте находиться без сил, то кто оживотворит это место? 그러니까 우리가 가끔 이런 거 들어요. 막 일터 힘들다는 얘기 듣는데 그게 뭐 나하고 안 맞는다. 빨리 옮겨야 됩니다. 전도 운동 할 수 있도록. Иногда вы говорите, вот мне тяжело работать, значит вы должны поменять место своей работы побыстрее. 우리가 뭐 그 일터에 뭐 평생 뭐 생을 걸고 도와줄 일이 뭐 있어요? 우리는 사람 딱 찾는 게 목적인데. Зачем нам по 100 лет в одном и том же месте? Наша цель это найти человека. 아니다 싶으면 떠나세요. Если вам не нравится место работы, идите в другое. 우리의 인생을 왜 그 한 가지 일에 생을 겁니까? Зачем вы только на это пустое место тратите свою жизнь? 우리는 생명 살리기 위해서 가는 거예요. Мы идем ради того, чтобы оживотворять души. 항시 관점을 거다 두셔야 돼요. И вы должны всегда, имея эти 내가 그 мысли, 일에 최선을 다하는 이유 생명 살리기 때문에 하는 거예요. почему я должен усердно работать, чтобы спасать душ? 그러니까 돈 몇 푼 더 벌기 위해서 한다 이런 식의 생각하면요 정말 못 견딥니다. Не ради 힘들어서. того, чтобы еще побольше заработать. 우리의 모든 관심은 생명 살리는 데 있다. Весь наш интерес должен быть в том, чтобы спасать. 그리고 여러분의 말씀 운동 장을 현장을 늘 갖고 계세요. И вы должны всегда иметь место действия. 지금부터 한 가지 꼭 기억하세요. 내가
어느 곳에 있든지 난 말씀의 장에서 말씀 운동하는 사람 되겠다. Запомните одну вещь. Куда бы я ни пошел, я буду человеком, который будет вести движение слова. 아, 이거를 딱 언약으로 잡으세요. 난 반드시 난 한다. 이걸 하셔야 돼요. Ухватите за это завет, что я обязательно буду делать. 그러니까 이렇게 한 사람이라도 붙잡고요. 말씀 전하는 거 하세요. Попробуйте даже ухватиться за одного человека и проповедуйте. 그게 막 밤에 온라인으로 하든 오프라인으로 하든 하세요. 만나서 하든 뭐 온라인으로 전달하든 하셔야 됩니다. Что через телефон, что в жизни будете встречаться, делайте это. 문제는 생각을 안 해서 그런 거예요. Проблема в том, что вы даже не думаете. 아니 지금까지 들은 말씀이 얼마나 어마어마합니까? 이걸 전달하는 현장이 있어야죠. Насколько у вас уже много слова скопилось у вас, вы 아니 теперь должны 지금까지 들은 проповедовать. 말씀을 그냥 무슨 책장에다 무슨 뭐 쌓아놓듯이 그냥 나만 알고 있으면 됩니까? 전달해야지. Разве можно только одному это слово слушать? Нужно и передавать другому человеку. 아니 전도 현장이 여러분 다 있으셔야 돼요. У вас у всех должны быть места действия. 아, 전도 현장이 없다고 그러는 것은 정말 영적으로 눈이 어두운 거예요 지금. А если нет места, где вы будете проповедовать, значит вы сейчас духовно еще не открыты. 의외로요. 잘 생각해 보면 사각지대가 너무 많아요. Если так посмотреть, очень много мест в наших глазах. 하루 종일 만나서 얘기하면서도 복음 한마디 못하는 사람들 너무 많아요. Очень много людей, которые каждый день болтают, но не говорят об Евангелии. 그럼 이런 생각하면 복음 전하면 이 사람 관계 끊어지면 어떡하냐고. 아니 그렇게 허약한 관계면 끊으세요. И переживая о том, что, а что если я буду говорить ему об Евангелии, он не будет со мной дружить, тогда 아니 그 관계 не дружите с ним. 이어서 무슨 닭을 보겠다고. 그 사람이 여러분 집 하나 사준답니까? 차를 사준답니까? 뭔 관계를 이렇게 끌고 갑니까? 그거 무의미한 게. И зачем вы, боясь, ничего не говорите? Просто тогда не дружите с ним. 매일 밥이나 먹는 관계인데 Вы каждый день просто кушаете вместе. 전도 운동을 할 수 있는 관계로 만드세요. А сделайте такие отношения, чтобы у вас было проповедование. 그게요 언약 잡으면 됩니다. Вы можете просто ухватиться за завет. 이제 우리는 복음 안에서 만남도 수준 높게 하셔야 돼요. И теперь внутри завета даже встречи у вас должны быть высокие. 인간관계 너무 연연하지 마세요. И у вас не должно, чтобы у вас плохое взаимоотношение с людьми было. 그거 그렇게 중요하지 않습니다. И это не очень важно. 나중에 조의금 보내주고 그러면 돼요. 그냥 Просто все со временем будет. 축의금 보내주는 정도 되면 돼요. Если вы даже перестанете общаться, вы можете просто ему 그러면요 그냥 как-то 관계 그냥 유지돼요. И не переживайте за ваши отношения с ним. 많은 시간을 낭비할 거 없다. И не нужно терять свое время. 말씀 전할 수 있는 말씀 운동 현장을 열어라. И открывайте места действия, где вы можете проповедовать. 자, 우리 렘넌트들이 이 점을 딱 언약으로 잡으셔야 됩니다. И я желаю, чтобы наши ремнанты хватили за это. 진짜 이제 결단해야 돼요. И вы должны поставить заключение. 오늘 오전 말씀 있잖아요. 내 수준대로 잡지 말고 내 수준과 다른 말씀을 결단하라고요. Я утром ранее говорила в заключение, то, что вы должны хватиться за слово, которое не подходит к вам. 지금 우리가 살고 있는 현장은 피할 수 없는 세 가지 나라가 있어요. И сейчас мы живем в том месте, где мы не можем избежать. 누가 뭐라고 해도 사단의 나라가 있고 세상의 나라가 있고 하나님 나라가 있어요. Кто бы что ни говорил, есть царство сатаны, царство мира и царство Божие. 이건 피할 수 없는 거죠. И мы не можем избежать этого. 누구든지 거기에 다 속해 있는 거 아닙니까? И все находятся в этом. 그곳에서 내가 과연 무엇을 할 것인가? И на этом месте стоя, что я буду делать? 그래서 7대 여정의 인생을 가라는 거예요. И поэтому говорится, идите по семи великому пути. 여러분 7대 여정 하니까 뭐 어마어마하게 너무 많은 것 같지 생각하죠. И вы думаете, 7 великих путешествий это что-то большое? 이미 우리가 다 들은 얘기예요. Но мы уже все послушали. 신앙의 10가지 발판, 10 основ веры, 신앙의 10가지 비밀, и 10 тайн веры, 5가지 확신, и 5 уверенностей, 7가지 신분과 권세, и 7 наше положение, власть, 9가지의 흐름, и 9 течений, 62가지 삶, и 62 аспекта жизни, 그리고 교회와 예배. и церковь, и 뭐 богослужение. 당연한 얘기죠. И это все обязательное. 한마디로 얘기하면 뭘까요? Другими словами, 말씀 안에서의 삶입니다. и это жизнь внутри Божьего Слова. 우리가 말씀 안에서 산다는 얘기는 그냥 말씀을 이렇게 기억하고 산다가 아니라 말씀 따라가는 거예요. То, что мы живем внутри Слова, не то, что мы просто запоминаем, а то, что мы следуем за Ним. 말씀의 흐름을 따라서 지금 가야 되는 겁니다. И сейчас мы должны идти по течению Божьего Слова. 그러면 거기서 우리가요 오직이 나오죠. И после этого мы выявляем 오직은 только. 뭐냐면 나만 할 수 있는 거. Что такое только это то, что я 하나님이 могу. 나에게만 맡긴 일 보이겠죠. Работа, которую мне дал Бог. 거기서 유일성이 나오고요. И после этого выходит единственность. 재창조의 역사가 나오는 거예요. А потом уже действие воссоздания. 자,
저는 우리 렘넌트들이 이 언약 딱 잡기를 바랍니다. И я желаю, чтобы наши ремнанты ухватились за это завет. 우리 성도님들도 이 언약을 딱 잡으시고요. Наши верующие, вы тоже должны ухватиться за это завет. 자, 그러면서 우리는 세 가지를 꼭 우리가 참고해야 됩니다. Мы должны помнить три вещи. 첫째는 뭐냐면 Первое. 우리가 갈 때 항시 잊지 않고 가야 할 길이 있어요. Есть один путь, куда бы мы ни пошли, мы должны помнить. 출애굽기 3장 18절의 말씀입니다. И это слово Исход 3:18. 완전 피제사의 언약이에요. Это завет жертва 그리스도가 кровь. 다 끝냈다라는 겁니다. Говорится, что со Христом все закончилось. 이사야 7장 14절의 언약이에요. Завет от Исаия 7:14. 하나님과 함께하는 길이에요. Это путь вместе с Богом. 그리고 마태복음 16장 16절의 길이에요. И также путь Матфея 16:16. 오직 예수가 그리스도라는 거죠. Только Иисус есть Христос. 그래서 삼직의 이 왕, 제사장, 선지자의 언약을 갖고 우리는 가는 겁니다. И имея эти три больших роли Христа, мы должны идти. 잊지 마세요. 여러분은요, 누구를 만나도 사단을 결박시켜 줄 수 있고, 누구를 만나도 죄를 해결해 줄 수 있고, 누구를 만나도 하나님을 만나게 해줄 수 있는 사람입니다. Никогда не забывайте, куда бы вы ни пошли, вы имеете власть сокрушать силу тьмы и также можете помочь человеку встретиться с Богом. 그래서 말씀 전할 때요, 확신 있게 하세요. И когда вы проповедуете, проповедуйте с уверенностью. 아니, 그 사람이 안 받는 건 그 사람 입장이고, 내가 말하는 건 진리를 말해줘야 되잖아요. И не думайте о том, что он не примет, вы должны говорить только то, что вы знаете. 그 메시지 할 때 옛날에 제가 그랬거든요. 옛날 복음 잘 모를 때 그런 것 같아요라든가 그럴지도 몰라요. 나 이런 식으로 설교했다니까 옛날에요. И раньше, когда я не знал Евангелие, я говорил так, ну, 아니 наверное. 세상에 얼마나 확신이 없으면 구원 받을지도 몰라요. 뭐 И насколько 천국 я не имел 갈지도 몰라요. 뭐 уверенности. 이런 메시지가 어디 있습니까? Насколько не имел уверен, что я говорю, я не знаю, попадете ли вы, получите ли вы спасение или 문제는 нет. 메시지 전하는 사람이 문제라는 거예요. Проблема была уже в человеке, который 잘 проповедовал. 보세요. 복음은 완전합니다. Евангелие, она абсолютно совершенная. 복음은 완전한데 복음을 전하는 내가 좀 부족하다고 해서 복음까지 불완전하게 전하면 안 돼요. И если я недостаточен, не надо пренебрегать тогда Евангелие. 아니 우체부가 조금 문제가 있다고 해서 그 편지까지 이상하게 전달해 주면 안 되잖아요. Если, например, почта сейчас проблем, нельзя же, чтобы я неправильно также написал письмо тогда. 그러니까 내가 전하는 복음 자체는 완전하다니까요. Евангелие, которое я передаю, оно совершенное. 그러니까 예를 들면 이런 분이 있거든요. 예수 믿으면 진짜 하나님 자녀 될까? 아니 그건 내 생각인 거예요. 그건 내 생각. 그러나 성경에 예수님을 영접하면 하나님 자녀 된다고 나왔어요. 그러면 말은 이렇게 해야 돼요. 당신 영접하면 하나님 자녀 됩니다. 이래야지. 영접해도 하나님 자녀 될 수도 될지 안 될지 잘 몰라. 이렇게 말하면 어떻게 하겠어요? И в Библии говорится, если ты уверуешь в Иисуса, ты уже получишь спасение, а не так, что получится он или нет. 확신 있게 말해야 됩니다. Нужно с уверенностью говорить. 그러면 무슨 얘기예요? 우리가 복음을 전하는 게 하나도 어려울 게 없다는 거예요. О чем это говорится? Говорится, что нет никакой трудности, что когда мы передаем Слово Божье. 완전한 답을 전달해 주는 거잖아요. Вы просто передаете совершенный ответ. 그러니까 내 자신이 뭐 좀 부족하다. 그거하고는 아무 상관없어요. Даже я немножко, если немощен, нету никакой разницы. 두 번째는 Второе. 아무도 모르는 힘을 우리는 알고 있어야 되는 거예요. Второе, мы должны знать ту силу, которую никто не знает. 여기에 여러분이 집중해야 됩니다. Вы должны сконцентрироваться здесь. 이상하게 신앙인들이 힘이 없어요. И в какой-то степени у верующих нету сил. 왜 없냐? Почему? 힘을 얻다가 의미를 두었느냐가 차이 때문에 그래요. Потому что разница в том, что куда они ставят это. 뭐 좀 돈이 있으면 힘 있어 보입니까? Если у вас появляются деньги, у вас появляются силы, 아이 뭐 월세 살면 힘 없고 뭐 집 한 채 있으면 힘 생깁니까? или вам тяжело, если у вас нету денег. 아이 뭐가 진짜 힘입니까? И что же такое настоящая сила? 아 그러니까 이 세상적인 사람들이 말하는 그 좀 금전적인 거라든지 사는 것이 형편없으면요. 아니, 내가 왜 힘이 빠지냐는 거예요. И говорится, что смотря на этих мирских людей, почему я теряю свои силы? 아 예수님은요 아파트 한 채 없었어요. У Иисуса не было дома. 사도 바울이 월세도 자기가 안 냈어요. Апостол Павел, он даже не платил за свое жилье. 아니 뭐 힘을 왜 거기서 힘을 찾냐고. Почему же вы ищете силы оттуда? 아 여러분 그리스도가 힘입니다. Христос является силой. 아니 그리스도가 답이잖아요. Христос является ответом. 아 6월절이면 끝나는 겁니다. С Пасхи все закончилось. 애굽의 그 모든 노예 430년을 끝내는 것은 돈이 아니에요.
피언약이지. И 430 лет рабства Израиля закончилось. 아니 사람들이 시달리는 것은 그리스도가 없어 시달리는 거지 돈이 없어 시달리는 게 아니에요 사실은. И люди колебаются не потому, что нету, а потому, что нету Христа у них. 여러분이 그리스도를 알고 있다면 여러분 뭐 힘이 나야죠. А если вы знаете Христа, у вас должны быть 아, 왜 силы. 이렇게 힘이 없습니까? Почему у вас нету сил так? 그 당당하게 딱 어깨 펴고 이래야 되는데만 힘이 아니, 왜 그런지 몰라 왜 그런지. Вы должны всегда прямо и гордо идти. Я не знаю, почему у вас нету сил. 오순절이 힘입니다. Это сила Дня Пятидесятницы. 성령의 역사, 성령이 함께하는 게 힘 아니에요? И это сила, которой Дух Святой пребывает вместе. 아니 악령에 충만한 그 무당들도 막 힘내고 막 큰 소리 치는데 그래가지고 막 반말하잖아요 무당들이. И даже у шаманов есть сила, 부적서 которая 뭐 이러잖아요. одержимы 부적서 бесами. 세요가 아니에요. 무당할 때 보세요. 무당들은요 존댓말 안 해요. 부적서 그리고 돈 내 이런 게 아니 귀신 충만해가지고도 당당한데 우리는 성령 충만해서 왜 당당하지 못하냐 이거예요. Даже у шаманов, которые одержимы злыми бесами, они на «ты» разговаривают с человеком. А вы, которые преисполнены Святым Духом, почему у вас нету сил? 반말하는 말이 아니고 자신감 가지라. Я ничего не говорю, я просто хочу сказать, чтобы вы имели уверенность. 성령의 충만 어떤 상황에도 바꿀 수 있는 힘을 난 가지고 있다. Я имею такую силу, в какой бы я ни был ситуации, я могу изменить все. 여러분 어떤 상황도 바꿀 힘을 여러분이 가지고 있어요. Вы уже имеете силу, и которая изменит все. 그리고 여러분 배경이 뭡니까? А какое ваше покровительство? 우리 배경이 천국이잖아요. Наше покровительство – это Царство Божье. 아무리 뭐 저기 그 앨런 머스크도요 언젠가 죽습니다. И сам Илон Маск, он когда-то умрет. 그리스도 모르면 그냥 지옥 가요. И не зная Христа, он попадет в ад. 화성 가려고 난리쳐도 지옥은 더 빨리 갈 수도 있어요. Даже если он даже не улетит на другую 아, планету. 빌 게이츠 뭐 그 사람들 그 배경은 결국은 그리스도 모르면 지옥이 배경이에요. И что покровительство Билл Гейтса, все равно, в конце концов, он не знает Христа и попадет в 아, ад. 스티브 잡스 어디가 있겠어요 지금? И где сейчас Стив Джобс находится? 배경 뻔한 거예요 그거. Мы хорошо знаем его покровительство. 누가 더 강한 힘을 가졌어요? Кто имеет большей силы? 천국의 배경을 가진 우리가 더 강한 겁니다. Мы сильнее, которые имеем покровительство Царства Божьего. 이 힘을 집중하라는 거예요. И нужно сконцентрироваться на этой силе. 누구를 만나든 어디를 가든 이 힘을 생각해 보세요. 그러면 뭐 주눅들 게 하나 없어요. Куда бы вы ни пошли, с кем бы ни встречались, подумайте об этой силе, никто вам не помешает. 힘 빠질 게 없다니까. И вы не должны терять силы. 저는 우리 성도님들 당당하죠? И наши верующие, я верю, 아멘. что вы уверенные. 그럴 거라고 믿습니다. И я верю, что так. 자, 세 번째입니다. Третье. 우리에게 예비해 놓은 하나님의 응답으로 가는 겁니다. И мы идем по тому ответу, который Бог нам приготовил. 주님이 우리에게 예비해 놓은 게 있어요. Есть то, что Бог приготовил. 마가다락방에서 이 그리스도 하나님 나라 성령의 충만의 비밀을 붙잡고 탁 그들이 집중하니까 하나님이 예비해 놓은 만남을 주셨어요. И на горнице Марка они все сплотившись пребывали в молитве и наслаждались, и Бог им дал встречу. 그게 바로 15나라 사람들입니다. И это люди из 15 стран. 이건 무슨 얘기예요? О чем это говорится? 다양한 민족을 다 만난다 이런 말입니까? Это говорится о том, что нужно встречаться всеми народами. 아니 물론 단순하게 그 표현할 수 있지만 그건 뭐냐면 세계 복음화의 언약 흐름 속에 내가 간다는 거예요. Конечно, это говорится о том, что я иду по тому течению, которое будет евангелизация всего мира. 세계 복음화하는 제자들과의 만남이 이루어진다는 거예요. Говорится, что будет встреча с теми учениками, которые будут вместе совершать евангелизацию мира. 여러분이 꿈을 꾸세요. Мечтайте так. 나의 미래는 세계 복음화하는 사람들과 함께 팀이 이루어져서 세계 복음화하는 것이다. Мое будущее таково, что команда с теми учениками, которые будут совершать евангелизацию всего мира. 하나님이 이런 사람을 예비해 놨다니까요. И Бог уже подготовил такого человека. 잊지 마세요. И не забывайте. 여러분이 복음 안에 있다는 것만으로도 어마어마합니다. То, что вы уже находитесь внутри Евангелия, это уже большое. 자, 메시지를 좀 맞습니다. И отдам заключение. 우리가 누구를 만나든지 여러분은 근원의 문제를 해결해 줄 사람이라는 거예요. Кого бы ни повстречали, вы уже имеете ответ, который разрешит его основную 세상 проблему. 사람들은 다 현상을 고쳐주는 일에 관심이 있어요. У мирских людей только один интерес, только изменить то, что видим. 그러나 우리는 근원을 치유해 줄 사람들이다. Но мы те люди, которые исцелят основное. 그래서 거기에 당당해야 돼요. И вы должны иметь уверенность. 병자를 만나도요. 이 병 뭐 예수님을 고칠까 말까. 지금 우리는 그 병 고치는 것 자체에 목적이 있는 게 아닙니다. И наши
цель не в том, что как Иисус как-то исцелять какого-то болеющего 아이 человека. 병을 1000번, 1000번 고치면 뭐해요? 그 사람 근본이 치유 안 되면 아무것도 소용없는 거예요. И каком же суть, если мы его исцелим, но если вы не исцелим его основную 죽었다 часть? 살아난 나사로 있잖아요. Вы знаете все, человека, который умер, я ожил. 그 죽었다 살아난 것 자체가 의미 있는 게 아니라니까. И причина не в том, что он после смерти ожил. 나사로가 지금까지 살아있나요? Он сейчас разве живой, этот 그 사람 Назарей? 얼마 살다 죽었어요. Он умер после некоторого времени. 그러니까 현상을 고치는 것 자체는 그렇게 중요한 게 아니에요. Для нас не важно исцелить какую-то видимую часть, плотскую. 근본을 치유하는 겁니다. Нам нужно исцелить основную, коренную. 이게 당당해야 돼요. И вы должны иметь уверенность. 복음 전할 때 여러분 우리가 복음을 전하는 건 근본의 문제를 치유해 주는 일이에요. И когда вы проповедуете, вы не просто проповедуете, вы исцеляете. 그래서 여러분이 복음 전할 때 얘기하세요. 나는 당신의 근원의 문제를 치유하려고 왔다. Когда вы проповедуете, говорите, я пришел ради того, чтобы помочь тебе исцелиться в коренном. 보여지는 것 때문에 흔들리지 말아라. И не обманывайся тем, что сейчас ты видишь. 그게 우리가 하는 언약의 전달입니다. И это наш завет, который мы должны 그게 передать. 전도자의 삶이에요. И это жизнь благовестника. 오늘 이 비밀을 실제적으로 여러분이 딱 언약으로 붙잡고 현장을 담대하게 들어갈 수 있기를 주의 이름으로 И 축원합니다. меня Господа желаю благословить, чтобы сегодня ухватили за эту тайну, вы смогли идти на ваше место действия. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, благодарим Тебя. 오늘 우리가 전체를 보고 근원을 치유하는 언약을 붙잡고 현장 살리게 하옵소서. Дай нам сегодня хватиться за это Твое Слово и оживотворять свои места действия. 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Именем Иисуса Христа молюсь. Аминь. Аминь.